Итак, чем вызван посторонний звук поилки для животных? Значит, ну, понятное дело, издает этот звук помпа. Значит, я одну из помп разобрал. Для чего? Для того, чтобы извлечь этот вал. Это тот вал, на котором установлена крыльчатка. Значит, извлечь его, снять его и исследовать. Значит, я не знаю, видно ли, насколько видно на камеру там, но вал мы можем видеть выработку здесь. То есть вал изношен. Вот. В крыльчатке установлена втулочка здесь. Но вот здесь настолько все мелкое, что я, допустим, не вижу визуально, изношена ли втулка. Ну, по логике вещей, если износился вал, то по идее и изношена втулка. Значит, в этом случае уже только замена помпы. Здесь уже ничего не сделаешь. И по поводу втулки, ну, как правило, используют медно-графитовую. Какая здесь втулка установлена, вот даже не знаю. И тем более, если здесь вода, то медно-графитовая это, по идее, самый лучший вариант. Вот чем вызван посторонний звук при работе поилки для животных. Износ вала и, по всей видимости, износ втулки. В этом случае уже, как я сказал, только замена помпы. Все.